На конкурс дети читают стихи. Соколов Дима, 7 лет. Давно это было, давно-предавно. Жил мальчик-мальчишка, ходил в кино. И бегал на речку, ловил пескарей. И очень хотел стать взрослым скорей. И вдруг на рассвете в дыму голубом земля содрогнулась от вражеских бомб. Запел под землей горячий свинец. Уходят на фронт старший брат и отец. У мамы слезинки текут по лицу. Снаряды у наших подходят к концу. Не спится мальчишке, он думал всю ночь. Ну как же, ну чем же мне фронту помочь? И утром на зорке мальчишка встает. Знакомой дорогой идет на завод. И к мастеру: дядя, меня научи. Я буду снаряды для фронта точить. Земля от разрывов гудит и дрожит. Не выдержал враг, отступает, бежит. Тот мальчик, ребята, остался живой, только покрытый виски сединой.